У нас праздник чая, праздников у нас много, ну и, соответственно, есть повод поговорить, что такое чай, откуда он взялся, какой чай является традиционным. И даже такое понятие, как чайная церемония, которая проводится на Востоке, это не просто так, это определенный ритуал, который... Приветствую вас. Чайная церемония – это определенный ритуал, который, можно сказать, психологически настраивает человека, да, и людей друг к другу. А если говорить о традиционном башкирском чае, привет. Традиционно это чай с молоком обычно, черный чай с молоком. Но если подумать, рос ли он в наших краях, на Урале, этот черный чай? Скорее всего, нет. Даже точно нет. Он был привезен, да, и поэтому в какое-то время он вошел в традицию. А что является традиционным? Что могли наши предки пить? Наверняка был тоже какой-то чай. И он есть. Вот он, наш, можно сказать, традиционный чай, который у нас растет, это всем известный Иван-чай, или Болан-ут, или Копорский чай. Вот он у нас действительно рос. Вот, например, здесь у нас просто сушеный зеленый чай. Ну, вот такие комплекты я приготовил с медом. Кому захочется сделать подарки, можно будет тоже сделать подарки. У нас скоро и Новый год. Здесь у нас получается башкирский мед и Иван-чай. А вот здесь вот необычный чай, он более темный. Вот это ферментированный чай. Ферментированный, приветствую вас. Вот возможно, он ферментировался даже каким-то случайным образом. Как вот раньше, в начале, да, когда наши предки только осваивали чай, как-то, может, он как-то залежался где-то на солнце, в 3-литровых банках, вот есть такой метод, да, когда ферментируют. Есть разные методы, когда он начинает немножко так лежать, нагреваться, и после этого сушат его уже, да, под определенной температурой, либо солнце сильное, либо в духовке на медленном огне. Разные способы ферментации. И такой чай ферментированный, вот он у меня заварился. Он, получается, более темный, что ли, становится. Чуть темнее. Вот такой вот замечательный чай. Дорогие друзья, с Днем Чая! Присоединяйтесь. Какой аромат! Вот Иван-чай можно назвать действительно нашим традиционным чаем, который рос везде здесь. Он растет и в нас, в Башкортостане, на Урале, в России растет. Что еще, из чего еще могли наши предки пить чай? Вот то, что мне подарил Галимулла Бабай. Как вы думаете, это что? Это очень целебный чай. Так же, как Иван-чай. Очень целебный. Поближе покажу. Это, дорогие мои друзья, привет, Зухра, привет, Скандер. Это, дорогие друзья, как вы думаете, кусочек это чего? Кусочек бересты даже есть. Это у нас чага. Чага, вот так вот я оттуда вытаскивал ее потихонечку. И тоже добавлял в чай. Можно просто из чаги. Я больше по рецепту Галимуллы Бабая. Он добавляет чагу, например, в Иван-чай. Он вообще наш целитель, знахарь, можно сказать. Разбирается во многих вещах. Знаете, безусловно, польза есть объективная. Но я на все эти вещи смотрю как психолог. Если психологически посмотреть и на Иван-чай, и на чагу, и зеленый чай тот же самый, сейчас все больше и больше люди пьют, да?
Кстати, очень даже вкусный чай, зеленый чай с молоком. Либо, ну, больше со сгущенным, наверное. Вряд ли его назовешь традиционным. Но очень даже интересно. Либо, например, зеленый чай с лимоном. Тоже интересно и даже полезно, да, то есть витамин С. Но, безусловно, большая польза от меда. Вот у нас мед, который привез я от родственников, от своих. Они у меня занимаются пчеловодством. И вот я туда добавляю еще орехи. Просто сам добавляю разные орехи. Бывает же мед продается с орехами. А тут, пожалуйста, можно мед взять отдельно, добавить туда орехи, грецкие орехи, миндаль, кешью, фундук, семечки. Можно добавить сухофрукты какие-нибудь. И будет отличная польза. И объективная от того, что сами орехи полезны, мед полезен, да, мед вообще целебный, башкирский мед, очень полезный целебный мед. И плюс сама мысль о том, что это полезно, она запускает определенные процессы в мозге. Да? Мозг настраивается вот как на эту чайную церемонию, даже, можно сказать, не задумываясь, что за чай, какой там чай. Там важно, наверное, вот сам ритуал, да. Также и перерыв на чай, когда человек трудился и решил сделать перерыв, чаепитие. Это само по себе, это у нас тоже это традиция, можно сказать, тоже церемония, может по-другому это называется. Сяй-сябет, да? Поработали люди, просто встретились, ну, надо чай попить. Тоже церемония. Может, там не супер, там, вот как это, люди там не медитируют, там, не настраиваются особо, а просто разговаривают, у кого как дела, какие новости. Ну, я бы рекомендовал, конечно, за чашкой чая и вообще за едой. Лучше говорить о хорошем. Вот это желательно. Делиться хорошими новостями. С днем чая, дорогие друзья! Ну, вот так вот под спокойную музыку Курая очень даже хорошо отдыхается. И давайте еще сделаем, чтобы у нас польза была психологическая. Ну, естественно, осознали мы то, что это влияет, да? Наш настрой, это все доказано. Есть у нас и плацебо, чего только нет. Я бы сказал, это дополненная реальность. То есть есть объективная польза, и плюс добавляется еще субъективная польза. Когда человек верит, то тогда усиливается действие того же самого меда, тех же самых орехов. Те же самые орехи начинают, может, даже больше пользы давать. Тот же самый иван-чай или чага. Она объективно полезна, но тут еще дополнительно появляется эффект от того, что мы представляем, от того, что мы настраиваемся на то, что это даст пользу. А сейчас за чашкой чая я предлагаю вам еще сделать такое небольшое упражнение. Оно медитативное, спокойное. Упражнение называется «Здесь и сейчас». Здесь и сейчас. Налейте себе, пожалуйста, чаю. Налейте себе чаю. И сегодня мы будем работать с 5 органами. 5 чувств включим в это упражнение. Обычно я работаю с 3. 3 хватает. Ну, 3-5. Вот как оценка. Может быть 3, может быть 5. Сегодня давайте попробуем на 5. Упражнение очень простое. Заключается оно в управлении своим вниманием. И когда мы управляем своим вниманием, мы полностью включаемся в состояние здесь и сейчас. Дорогие друзья, пожалуйста, если вы сейчас уже налили чашку чая, ну или сок, что хотите,
Просто перечисляйте в течение какого-то времени все, что вы видите. Все, что вы видите вокруг. Вот то, что вы видите сейчас, да, прямо сейчас про себя. Можете даже вслух говорить. Вот, что вы видите? Угу. Что мы видим? Отлично. Что мы видим? Что мы видим? Чай. Угу. Иван-чай. Что мы видим? Чага. Перечисляем. Все прямо включились. Что мы видим? Чай. Иван-чай заваренный. С чагой. Заварник. Угу. Стол модульный. Я на вас смотрю, улыбаюсь. Вы, надеюсь, тоже. И вокруг посмотрите, перечисляйте все, что вы видите в данный момент вокруг. Вокруг перечисляйте. Смотрите и перечисляйте. Отлично. И так можно в течение минуты полностью уйти в зрительный канал, полностью ушли в глаза, полностью ушли на визуальные объекты. Визуальный канал полностью включили, зрительный канал, да? И надо сказать, что зрительные файлы занимают очень много объема, это объемные файлы. И в этот момент просто некогда о чем-то думать. Эта техника здесь и сейчас помогает уйти от каких-то мыслей, от негативных. Вот что очень важно во время чаепития или во время принятия пищи. Не думайте о плохом, не говорите плохие вещи. Очень важно, потому что это с едой, видите, вот и вода же, говорят, на воду люди говорят же, да, если в воде что-то хорошее сказать и потом выпить, будет полезно. А вода может впитывать и отрицательную какую-то информацию, да. Ну, есть такая теория, насколько она научная, это вопрос, ну, зачем? Зачем лишний раз? Не будем рисковать, да? Ну а с другой стороны, мозг ведь действительно, это же научно объяснимо. Если мозг думает о хорошем в момент принятия пищи, в момент чаепития, то, конечно, организм весь включится, будет только лучше. Итак, мы включились именно в зрительный канал, перечисляем все, что видим. Теперь, как вы думаете, что мы делаем на втором этапе? Мы это упражнение уже неоднократно делали, я его показывал. Оно очень хорошо работает. Это супер упражнение. Здесь и сейчас. Сейчас мы в течение минуты перечисляем все, что мы слышим. Все, что слышим. Да. Звук домбры. Звук курая. Ладоши. Возможно, какие-то звуки в вашем помещении. Сосредоточьтесь на этих звуках. Сосредоточьтесь полностью на этих звуках. Можно даже закрыть глаза на какое-то время и сосредоточиться на звуках. Интересно, услышу ли я еще что-то в этой комнате? Я слышу внутренний голос, который говорит мне о том, что надо двигаться дальше. Следующий этап. Мы переходим к осознанию своих чувств, своих ощущений. Знаете, вот буквально, что вы чувствуете в данный момент руками, ногами, да, ноги вот заземленные. И в этот момент люди обычно более удобное положение тела занимают. Сидите удобно, комфортно, выпрямите спину, ровная осанка. Вот, как сфинкс. Можно образ даже какой-то включить. Немножко поиграть. Включить образ такого льва, который собрался пить чай. В день чая, да? В праздник чая. Ну и, соответственно, что делает наш лев? Или кот, или пес, или еще кто-то. Он принюхивается. И мы сейчас все внимание от ощущений переносим на запахи.
Вдохните аромат вашего чая. Я чувствую аромат ферментированного иван-чая Булан-Ут. Ну, запах чаги я не чувствую. Но это не значит, что у меня коронавирус, просто там запаха нет. Вот чага, да. Мед. О, ароматный башкирский мед. Самый вкусный в мире мед. Кстати, можно вот этот комплект и заказать. Вот такой замечательный комплект. И ферментированный иван-чай, и башкирский мед. Собранный здесь, на Урале, в Башкортостане. Есть вот в такой упаковке, более, скажем так, эконом-вариант. Ну и вот такой вот, какой-то он такой стильная банка такая, да, видите. Сушеный иван-чай. Тоже очень вкусный аромат. Замечательно. Плюс к этому будет и описание подробные пользы иван-чая, пользы башкирского меда вы получите. Это очень, можно сказать, хорошее подспорье. Вот перед тем, как пить тот же самый чай, да, перед тем, как кушать мед, может почитать, чем он полезен, для чего он полезен. И это я называю природные продуктивные плацебо. Оно, ну, дополненное плацебо. То есть и так оно пользу дает. Но когда мы еще представляем, мы же все это осознаем, мы профессионалы. Но куда мы денемся от мысли, что здесь включается и самовнушение, и самонастрой. Самонастрой и самовнушение работает и без всякого чая, и без всякого меда. Просто можно сидеть себе и внушать. Настраиваться на то, что все хорошо, организм работает как часы. Можно почитать, послушать настрои Сытина. Это легендарный человек, ветеран Великой Отечественной войны, которому вернулся он с фронта, а врачи сказали, ну все, не протянет, он долго будет инвалидом. А он не сдался, он настраивал себя, да. Можно делать упражнения Урау в образе птицы Феникс. Можно работать с образами. И от этих движений будет ли польза, как вы думаете? Можно и плыть к своему здоровью, длинные, медленные, медитативные упражнения. Будет ли польза от этих движений? Конечно, будет. В любом случае будет польза, потому что эти упражнения простые, элементарные, они легкие. И стар, и млад, любой человек сможет их выполнить. А если по каким-то причинам, из-за болезней, из-за травм, сложно их делать, можно просто смотреть, как делаю их я, и представлять, как будто делаете их вы. И ваш мозг запустит нервный импульс, ваш мозг начнет работать, и мышцы начнут работать. Движение – это жизнь. У вас начнется улучшаться кровообращение, лимфообращение. Будет польза в любом случае. Уйдут какие-то спазмы, зажимы в теле. С точки зрения телесно-ориентированной психотерапии будет просто, несомненная польза. И если еще представить, что в этот момент что-то вот у нас в голове распутывается, клубок какой-то в голове, в этот момент представить, что полностью восстанавливается наш мозг, полностью восстанавливается нервная система, полностью восстанавливается психика, полностью восстанавливаются мысли, эмоции, действия становятся конструктивными, то, конечно, будет польза многократная. Здесь получается такой синергетический эффект, дополнительный синергетический эффект. И 3 кита – движение, питание и психология, вот они вместе дают результат. Ну еще, кроме запаха, это мы на 4, да, пока поработали. Это получается, в течение какого-то времени мы перечисляли все, что видим, зрительный канал, все, что слышим, аудиальный канал, все, что чувствуем, ощущаем, это наш кинестетический канал, запахи, обоняние, включили 4-й канал, ну и, конечно же, вкус. Вкус – это тоже очень важный канал. И когда мы переходим, полностью переключаемся
все свое внимание на вкус, вот здесь надо быть здесь и сейчас, почувствовать вкус чая, почувствовать вкус меда. В этот момент вы можете думать, конечно, какой замечательный целебный башкирский мед. Какой вкусный. Какой же он вкусный. Закажите для себя и для своих родственников, друзей, коллег в подарок комплекты с башкирским медом. И можно будет практиковать. И смотреть, и слышать, и чувствовать, и запахи, чувствовать, и вкус. И тогда у нас уже на 5 будет выполнено это упражнение. Упражнение здесь и сейчас. Ну а для клиентов, те, которые запишутся у меня на тренинг «Стресс-менеджмент», профилактика эмоционального выгорания и психосоматических заболеваний, у меня будет подарок. Каждый из вас получит вот такие наборы. Записывайтесь. И для всех клиентов, которые у нас будут участвовать в тренинге по освоению навыков стресс-менеджмента, навыков совладания со стрессом, такой тренинг у нас будет на каникулах. Мы его проведем за городом, в деревне Шамонино, один день прямо здесь, вот в тренинговом классе. Вот здесь у меня выездной психологический кабинет, можно сказать. И можно будет приехать, пройти здесь тренинг, как в помещении, часть мы пройдем, а часть мы пройдем да, прямо на природе проведем тренинг, а возможно еще куда-то и съездим. Маршруты пока на обсуждении, можете написать, какие маршруты вы хотели бы включить, и мы с вами сделаем также оздоровительную практику УРАУ. Ну, конечно, не только ее, но мы, естественно, будем делать и дыхательную гимнастику, это профилактика COVID, а кто-то будет восстанавливаться после COVID, да, таким образом покажу дыхательные упражнения. У нас будут упражнения для восстановления мозга, это очень важно. Вот кто COVID переболел, все говорят, специалисты, да, нарушается работа мозга, там и депрессия возникает, и там раздражительность, и потеря памяти, туман в голове, потеря внимания, мышления. Поэтому с этим тоже будем работать. Ну и, конечно, возьмем техники восстановления энергии после стресса, после выгорания, да, то есть будем восстанавливать себя. Научу, как собрать себя по кусочкам. Я это уже проходил, это проходили многие мои клиенты. Это замечательно работает, помогает. Поэтому, если нужна помощь психолога, обращайтесь. Можем поработать индивидуально тоже, персонально. Также с коллегой, с психолог, женщина, мой коллега, мы консультируем также семейные пары. Поэтому тоже можете обращаться. Буду рад вам помочь, будем рады вам помочь. Ну что ж, дорогие друзья, уважаемые коллеги, еще раз с Днем Чая вас, с праздником чая. И желаю вам всех благ, здоровья и психологического благополучия. Спасибо за внимание. Пока.